Зараз першим діловим моє вітання. Це проект Акцент. Кілька останніх днів в Україні були дуже насиченими політично. І якщо тепер у політиці вже більш-менш зрозуміло, то з українською економікою все значно складніше. І перспективи нашої держави туманні у студії телеканалу «Перший діловий голова правління асоціації постачальників митного союзу Олег Ногинський та старший економіст центру соціально-економічних досліджень Кейс Україна Володимир Дубровський. І з ними спробуємо з'ясувати, що Відбувається та чого очікувати надалі. Вітаю, Олеже! Добрий день. Вітаю, Володимире. Добрий день, скажу по-русски. Ну а ми розпочнемо із українських реалій. Власне, що відбувається на даному етапі, чому так і якою у цьому процесі є роль Євромайдану. У кожного із наших учасників програми є по одній хвилині для того, щоб коротко викласти власну позицію на цю тему. Ми домовилися до початку таким чином, що першим буде говорити Олег Ногинський. Тож у вас одна хвилина, і прошу відрахувати час. На сьогоднішній день фактично всі увлікаються політичними проблемами, преслідуваннями своїх політичних опонентів. Я не буду говорити «заслужено» ні заслужена. Фактически все ушли в политику, все забыли об экономике. Казначейский счет пустой. По пенсиям и по зарплатам бюджетников уже идут на сегодняшний день задержки. Долгосрочные контракты не заключаются ни с Европейским Союзом, ни с Таможенным Союзом. Фактически денежных средств не предоставляет ни одна, ни вторая страна. Ни от одного из политиков, которые поддерживают Майдан, я так и не услышал то, что волновало в первую очередь людей, вышедших на улицу. Как мы будем жить и на какие средства мы будем жить. Фактически можно говорить сегодня о том, что после заявления Турчинова, что государство банкротно, казначейством счету ноль а люди продолжают делить портфели, делить должности. И не пойми что, то есть фактически мы сегодня видим, что увлечь часть политической игрой люди забыли о том, что обычным людям надо кушать. У них нет денег, они живут от пенсии до пенсии, от зарплаты до зарплаты. Спасибо, Олег. Мы продолжим с вами говорить в течение программы. А пока еще так само одна хвилина є у Владимира Дубровского. И сейчас послушаем, что он думает с этого привода. И прошу відрахувати час. Я хотел сказать, что прежде всего, когда мы говорим о том, на, на что мы будем жить, не надо вспоминать о кредитах, надо вспоминать о том, что мы будем зарабатывать. Потому что очень часто это связывает почему-то с тем, кто нам поможет, то ли Россия, то ли Европа, но мы должны рассчитывать на свои силы. В этом смысле, к сожалению, предыдущая власть уже давно, и я об этом не во время Майдана начал говорить, а за много лет до этого, создала такие условия, в которых рыночная экономика не может работать. И это привело закономерно к тому, что сначала были потеряны места в рабочие места 2 миллиона в малом бизнесе, потом это затронуло средний бизнес, на который наехали рейдеры, кончилось тем, что и большой бизнес перестал работать. И это закономерно привело к тому, что в бюджете закончились деньги. Они закончились не сегодня, задержки начались еще в четвертом квартале прошлого года. И именно эта ситуация привела вот к тем метаниям между евро союзами России и привела в конечном итоге к Майдану. А вот... Учитывая то, что у меня гости оба русскоязычные, наверное, я тоже перед на русский. И тогда уточняющий вопрос к вам, и очень коротко ваш mm -hmm. ответ, и точно такой же вопрос будет к вам и ваш ответ. Все-таки какова роль Евромайдана в этой ситуации? Была ли она как-то усугубила на проблему? Нет, коротко. Конечно, любая нестабильность до какой-то степени усугубляет, но в данном случае, с другой стороны, я считаю, что победа Евромайдана открыла путь к решению этой проблемы на самом глубоком уровне, к установлению настоящих правил игры в экономике, которые будут хороши и для отечественного бизнеса, и для российского бизнеса, и для европейского бизнеса. Олег, Ваша позиция? А мой ответ совершенно противоположный. Фактически то, что мы видим из тех людей, которые предлагают в правительство, это те люди, которым было отказано в доверии, кто уже был в правительстве, кто благополучно довел страну в лице Пензенека до почти дефолта, в лице господина Порошенко будущего до почти кризиса в экономике, прошу не забывать, он был министром экономики одно время. То есть фактически мы видим, что опять те же люди, которые уже один раз, ну я не побоюсь этого слова, обгадились в политике, идут туда. Вопрос, если они туда идут, зачем? Если править и приносить пользу народу, это один вопрос. Но почему-то у меня такое подозрение, наблюдая, как они дерутся за эти портфели, что они идут поправить свое личное финансовое положение. И ничего, к сожалению, Майдан из того, что он именно хотел добиться, не добился. Мы продолжим сейчас буквально через одну минуточку, пока идем дальше. Далее по условиям нашей программы у каждого из участников есть возможность задать друг другу по одному вопросу. Пожалуйста, кто будет задавать Давайте вопрос первым? Пожалуйста. Вопрос очень простой. Фактически сегодня, к сожалению мы наблюдаем одну картину. Европейский Союз постоянно обманывает своих партнеров. И даже заявление о том, что он готов дать 20 миллиардов, через сутки было дезавуировано тем, что дать новому правительству, а еще через сутки уточнено, что в течение 7 лет. То есть фактически мы сегодня наблюдаем картину, что Единственный итог, который, ну, допустим, вот я считаю, все должны были вынести из Евромайдана, что европейским политикам верить нельзя. Ваш вопрос в чем? Вопрос в чем? Каким образом новая власть собирается выстраивать свои взаимоотношения с Европой и в том числе с Россией с учетом вот этих вот событий? У вас есть ответ на этот вопрос? Ну, во-первых, Европейский Союз это не кредитор. Европейский союз – это организация европейских стран, кредитор – это МВФ, который свои обещания выполняет, который дает кредиты на прозрачных условиях, которые можно легко проверить. И вопрос стоит в получении денег именно от МВФ. Он давно уже стоял, предыдущее правительство тоже вело переговоры с МВФ. Оно не выполнило те условия, которые оно само же вписало в меморандум, потому что МВФ ничего не требует, он требует только сбалансирования бюджета. И если сейчас э, удастся сделать ряд шагов, о которых я сейчас поговорю, и, э, кстати говоря, я согласен, что нужен, как минимум, очень жесткий контроль за теми людьми, которые назначаются в правительство, и Майдан это прекрасно понимает, э, то э, я думаю, что МВФ продолжит ту кредитную линию, которая была, или, или сделает новую кредитную линию, и какие-то деньги на поддержание штанов мы получим. Но Главный вопрос не в этих деньгах, главный вопрос в том, что те суммы, которые обсуждаются, вполне сопоставимы с размерами разворовывания только одного бюджета. И поэтому, если нам удастся сейчас, вот на волне этой э, революционной эйфории включить те механизмы, которые сейчас эту коррупцию, по крайней мере, умерят, а в начале, ну, после оранжевой революции несколько месяцев просто боялись. Ну, И, то есть, несколько месяцев у нас есть заплатить. Э, да, да. А, а за эти несколько месяцев нужно создать такие механизмы, чтобы этой коррупции уже некуда было возвращаться mm -hmm. дальше. Владимир, Можно я да встречно я... продолжу? Один да. маленький комментарий. Я не думаю, что что-то изменится. Все... Перед началом Майдана вся украинская правда была забита коррупционными схемами всех тех, кто сегодня продолжает находиться в правительстве. Счетами, корпорациями. Я не слышал ни об одном аресте счетов, аресте юрлиц. Я слышу только при связи Ченкович. Отсюда идевают, что люди договорились поделиться и их не трогать. Ну, во-первых, им это не дадут сделать, во-вторых, потому что есть Майдан. Во-вторых, на самом деле, что касается господина Пензенека, я не согласен с тем, что он привел страну к дефолту. Пензенек в свое время ушел из правительства Юлии Тимошенко, потому что те бюджетные сокращения, которые он предложил сделать в ответ на мировой кризис, не были сделаны. То есть Бензена как раз, к нему есть много других вопросов, но именно этот вопрос он понимает неплохо. А, весь, прощения... весь мир вливал деньги во внутренний рынок для его развития. Китай, Россия, Америка, Европа. И стимулировало внутреннее кредитование для преодоления кризиса, внутренний спрос. И единственный, кто у нас был, это Пензен, который его сокращал. У вас сейчас будет возможность Пензайных ответить. Было, Я хочу, чтобы было. Владимир задал вопрос Олегу, если, конечно, у вас да. есть вопрос. И потом Олег ответит. У меня такой вопрос. Ну, сейчас уже понятно, что Украина, что бы там ни говорили будет идти по европейскому пути. Я не говорю о вступлении в Евросоюз, это вопрос сейчас не времени. Но Евросоюз об этом тоже не говорит? Евросоюз об этом не говорит. Этот вопрос, если встанет на повестку дня, то лет через 10. И тогда будем решать, целесообразно это или нет. Идет речь о создании зоны свободной торговли, такой же зоны свободной торговли, которая есть в СНГ, только более полноценной, без, без таких исключений. В прошлый раз когда встал на повестку дня этот вопрос, Россия намеренно э, нарушила условия зоны свободной торговли СНГ, нарушила все договоренности Будаперские меморандумы и так далее, и начала просто непредкрытое экономическое давление на Украину. Абсолютно необоснованное ни не экономически, никак иначе. Вот, э, Сейчас Россия тоже будет вести себя так, как Давай вы считаете? Давайте я вам отвечу. Первое. Насчет зоны свободной торговли, якобы свободной с Европой, а не свободной с Россией. В зоне свободной торговли с СНГ два изъятия. Сахар и алкоголь. Других там нет. В зоне свободной торговли с Европейским Союзом, с перечень квотируемых видов продукции, занимает 4 листа. Причем эти квоты стоят на уровне ниже существующего объема экспорта. Это факт. Хотите, откройте второе дополнение к договору об ассоциации с Европейским Союзом. Это первое. Второе. Шестое дополнение к зоне свободной торговли стран СНГ подразумевает, что если одна из стран, участников зоны свободной торговли, заключает с какой-либо третьей стороной такую же зону свободной торговли, что несет угрозу, увеличение товаропотоков на внутреннем рынке, Страны СНГ, участники договора, имеют право приостановить действие договора зоны свободной торговли с СНГ. То есть это написано. Поэтому если вопрос сегодня, теперь к вопросу об ассоциации с Евросоюзом. Если бы действительно это было сразу же открытие европейского рынка, полное, такое же хотя бы как по СНГ, с двумя азиатами, наверное я бы согласился, что это здорово. Если бы оттуда убрали дополнение про квоты, Убрали дополнение об Совете Ассоциации как о национальном органе. Предусмотрели в случае срочного перехода на технические регламенты Европейского Союза, чего не могут сделать ни одно предприятие в течение одного года, к примеру, по машинам и оборудованию, или предусмотрели на это кредитные ресурсы, то о чем я и говорил. Тогда можно было бы говорить о подписании этой ассоциации. А Владимир у вас спрашивал про действия Российской Федерации фактически, если опять же Украина подпишет соглашение об ассоциации и, соответственно, в одностороннем порядке откроет рынок перед Европейским Союзом, то Россия, опасаясь потока сквозь Украину на территорию таможенного союза, скорее всего, будет внутренний рынок защищать. Как пример, во время вот той операции повышенного контроля было обнаружено 400 тонн буйволятины. В Украине буйволы не растут. То есть это реэкспорт классический. 200 тонн польского сыра, который, соответственно, был завезен на Украину, перепакован и вывезен в Россию, и так далее, и так далее. Это то, чего Россия и боится, что когда товары сюда будут заходить бесконтрольно со стороны Европейского Союза, они дальше будут под видом беспошлиных поступать на территорию России. Для того, чтобы понимать цену вопроса для европейцев, на европейские молочные продукты пошлина, привозимая на территорию Таможенного Союза, 20%. Украинские продукты завозятся с пошлиной ноль. Соответственно, намного проще через Украину сделать транзит. Мы об этом поговорим во второй части нашей программы. Владимир Слав, мы ее начнем. К сожалению, мы сейчас не можем продолжать, потому что время первой части истекло. Мы встретимся буквально через несколько минут, поэтому дождитесь и не переключайте.